Вот представьте, летели вы все спокойно на грузовом космическом корабле, ничего не предвещало беды, да и работа не пыльная. Загрузи товар на одной планете, выгрузи на другой, но внезапная вспышка на звезде, рядом с которой вы пролетали, разорвала ваш корабль в клочья. И теперь вы несетесь в спасательных капсулах на, возможно, пригодную для жизни планету, которую вы даже не собирались колонизировать. Кому-то из вас повезло больше, и ваша спасательная капсула взорвалась при входе в атмосферу. Но если вам удалось выжить и приземлиться на планету, то я вам сильно сочувствую. Выжив и приземлившись, вы могли застрять в спасательной капсуле, а единственная связь с внешним миром – дырка в корпусе. Вы медленно сходите с ума и голодаете, пока вас не замечает местная инопланетная панда, и поверьте мне, лучше умереть от голода, чем встретиться с этим. Другим выжившим повезло больше. Среди них оказались инженеры и ученые, которые изучили местные растения и научились с помощью них передавать электричество. Вы строите радиопередатчик и молитесь всем богам на свете, чтобы он заработал и передал сигнал висящим на орбите обломкам корабля. Но вместо того, чтобы передать сигнал, передатчик ломается, попутно сжигая аккумулятор. Нет, твою мать! И теперь вам придется идти к другой спасательной капсуле, которая приземлилась в спорах ядовитых грибов, и надеяться, что аккумулятор внутри нее все еще в рабочем состоянии, и что вы сами не заразитесь и не помрете в дороге. И это лишь малая часть того, что может пойти не так на этой чертовой планете. Вместе с вашей спасательной капсулой приземлился челнок с роботом и мотоциклом, но робот начинает зарастать местными грибами, и его поведение становится очень странным. Зачем ты закопала гаечный ключ? Мне стало любопытно, что будет, если его закопать. Вам повезло даже настолько, что у вас с собой были семена растений, и вы каким-то чудом смогли выращивать их на местной почве. Ночью придут животные и уничтожат весь ваш урожай, да еще и вас вместе с роботом покалечат. Все, что может пойти не так, обязательно пойдет не так. И все станет еще хуже. Но, может, это только так кажется? Что если все идет именно так, как и должно, и на самом деле все нормально? Поросший грибами робот начинает сочинять и петь песни. Лучше бы он спас ваш урожай, конечно, но это лучше, чем ничего, правда? Инопланетная панда освобождает вас из заточения в спасательной капсуле и кормит вас, позволяя вам выжить. Аккумулятор из капсулы, которая упала в ядовитые грибные споры, оказался рабочим, и вам таки удалось послать сигнал на ваш космический корабль. И теперь он спускается на Землю, а там и еда, и припасы, и, может, даже работающая связь какая есть, чтобы подать сигнал бедствия и эвакуироваться с этой планеты. Правда, идти до него пару недель, и по пути вас что-нибудь может сожрать или заразить, но надежда-то есть. И вот когда ты думаешь, что вроде бы все наладилось, вроде ты адаптировался к местной жизни, и все наконец-то стало хорошо. Неплохо там дед развлекается, да? Тебя обуревает сильнейшее желание замазать глиной пещеру. Но зачем? Ты же шел к упавшему космическому кораблю. Зачем тебе обустраивать какую-то пещеру? Ты не задаешься этим вопросом, ты просто берешь глину и залепляешь стены. И просишь свою спутницу тебе помочь, которая вообще не понимает, что происходит. Дед, ты таблетки свои выпить забыл или что? В пещере жутко воняет, потому что ты принес туда каких-то красных рыбин с дна озера. И все это дичайше стало напоминать одно из помещений, в котором деда лечили. Что? Сейчас объясню. Дело в том, что до этого, по пути к кораблю, эти двое проходили через грибной лес, в котором одно из растений как бы укусило деда в плечо. Он не придал этому значения, но со временем ему становилось все хуже и хуже, пока он не упал в обморок. Его спутница нашла рану на его руке и решила устроить ночлег. Но внезапно что-то очень сильно похожее на деда прошмыгнуло в кустах. Оказывается, растение, которое его укусило, как бы собирает ДНК владельца и потом выращивает нечто, похожее на этого владельца. И это нечто, вылезшее из растения, закапывает укушенное растением существо, а потом пытается найти своих сородичей. А когда находит, покрывается волдырями и взрывается, окропляя все вокруг кислотой. На месте трупов вырастают те самые растения, которые собирают ДНК уже новых существ. И это жуткий способ размножения, правда? И вот похожий на нашего деда дед нашел людей и теперь терроризирует их.
Пока женщина спала, монстр закопал еще живого деда и стал издавать жутчайшие звуки, отчего женщина проснулась и увидела огромную кучу земли, под которой погребен дед. На ее счастье он оказался живым. Очевидно, что его закопал вот этот монстр. В ходе недолгого сражения монстр зацепился ногой за простыню, угодил в костер и сгорел. А на утро дед и спутница отправились дальше, надеясь дойти до упавшего космического корабля. Но в дороге деду совсем плохо стало. Он прислонился к кем-то высеченной из дерева статуе и стал объяснять своей спутнице, как управлять этим огромным космическим кораблем, как запустить его системы и вывести из криосна его пассажиров. Он начал понимать, что жить ему осталось недолго. Но внезапно из-за кустов вышла женщина, которая, судя по всему, уже долгое время живет на этой планете. Она отвела их в свой дом, и вы только посмотрите, какой у нее офигенный операционный стол. Она обработала рану на руке деда, которая уже стала черной, и отправилась вместе с женщиной за лекарственными плодами. Вроде бы деду начало становиться лучше, и наконец-то можно выдохнуть и спокойно поспать. Но то, что по пробуждению обнаружил дед в комнате его спасительницы, повергло его в шок. Залитое водой помещение, в котором находились красные светящиеся рыбы, и его лекарь, подвешенный в воздухе. Господи боже. Это огромное существо с кучей конечностей было как бы соединено с женщиной. Дед прыгнул на нее и разорвал их связь. Женщина стала истекать кровью, а существо дичайше вопить. И оно попыталось напасть на деда, но в последний момент почему-то остановилось. Видимо, чувствуя что-то. Дело в том, что эта женщина не просто лечила деда. Точнее, не только лечила его. Пока его спутница спала, она достала из своего стола иголку, выблевала из себя какое-то семечко, проткнула деду грудь и подсадила это семечко ему. И огромный монстр, видимо, почувствовал это, что дед – это свой чувак. С ужасом он выбежал из этой комнаты и разбудил Урсулу, свою спутницу, и выбежал на улицу. И эти двое продолжили свой путь к космическому кораблю. И вот спустя какое-то время дед радуется жизни, кайфует, ну вы помните. Но его одолевает непреодолимое желание обустроить пещеру из говна и палок, что очень сильно похоже на комнату той самой женщины, которая его лечила. Урсула пытается привести в чувство деда, но тот совсем не хочет отвлекаться от постройки и толкает ее. И тогда Урсула замечает странный порез на его груди. Дед его открывает и видит там какое-то существо, которое отчасти уже сожрало его внутренности. Оказывается, это какой-то паразит, который берет под контроль организм своего хозяина. И этого паразита невозможно просто так вытащить. Скорее всего, если его вытащить, хозяин просто умрет. Но дед вроде бы осознался, пришел в себя и всю дальнейшую дорогу боролся с огромным желанием засунуть семечки, которые он из себя выблевывал, в существ рядом с ним. Все, что ему осталось, это надеяться на то, что когда они доберутся до космического корабля, то смогут как-то извлечь этого паразита из него и при этом сохранят деду жизнь. Но все это лишь малая часть того, что может пойти не так с выжившими людьми на этой планете. Я обожаю царство падальщиков за реалистичность, потому что ты действительно веришь во все происходящее, и у тебя не ломается погружение в мир этой удивительной и одновременно ужасной планеты из-за каких-то тупых действий персонажей или отсутствия в них логики. Когда смотришь какой-нибудь аватар, где тебе показывают безумнейше красивые растения и какой-то такой приветливый и безопасный, яркий мир, думаешь, что, блин, как же мне хотелось бы там оказаться, попрыгать по этим светящимся лилиям, полетать на этих существах, да? Прислониться к огромному дереву и установить контакт со всеми живыми на этой планете. В царстве падальщиков вы прислонитесь к огромному дереву только лишь для того, чтобы провести под ним последние минуты своей жизни и полюбоваться красивыми насекомыми. Реальность оказывается куда жестче приятных и ванильных фантазий о том, какой может быть инопланетная жизнь. Такой же жестокой, мрачной и удивительно яркой, как и привычная нам жизнь, землянам. И вот что с вами реально бы произошло, если бы вы попали на незнакомую вам планету. И прежде чем мы к этому перейдем, я хотел бы попросить вас подписаться на мой Бусти. Там я выкладываю ролики, которые были заблокированы на Ютубе, а еще прохождение разных игр и подкасты о кино. За донат в 270 рублей вы получите доступ ко всему этому, а еще поможете мне собрать деньги на новый микрофон, что сделает звук в моих роликах куда лучше, и спасибо, что смотрите. Вы просыпаетесь от криосна на разбитом корабле, и первое, что увидите, огромная инопланетная морда, таращаяся на вас через стекло вашей криокапсулы. Повернув голову, вы видите вскрытую капсулу и растерзанный труп в ней. Динозавр яростно орет
идет и царапает вашу капсулу, и, кажется, жить вам осталось совсем недолго. Но вам везет. Этот динозавр на что-то отвлекается, и вы выбираетесь из своей капсулы. Прячетесь от сражающихся динозавров, и лишь каким-то чудом вам удается вскарабкаться по проводам, увильнуть от гонящегося за вами животного и выбраться на поверхность. Перед вами предстают необъятные просторы этой прекрасной планеты. Дует ветер, в небо взмывают птицы. Ну красота! Оказывается, динозавры тоже умеют карабкаться, вы падаете, но вам снова везет. Вы падаете на мягкий плод какого-то растения. Он пытается оплести вас своими колючими ветками, вы царапаетесь, но успешно выбираетесь из смертельных объятий. И, казалось бы, только вы пришли в себя, как... Вас оглушает сирена этого космического корабля. В ужасе вы бежите прочь, и теперь-то можно выдохнуть. Насладиться пейзажами, местными флорой и фауной. Спустя какое-то время вы набредаете на озеро. Вода, хоть что-то хорошее, хотя бы напьете сейчас чистой воды. Вы бежите к ней, умываетесь и замечаете, как к вам подплывает причудливое нечто. Оно так мигает и издает такие интересные звуки. И внезапно прыгает на вас и начинает пожирать ваше лицо. И лишь каким-то чудом вы отлепляете его от себя и пинком ноги забрасываете обратно в воду. Фуф, теперь-то выдох. Но не тут-то было. На вас уже несутся какие-то насекомые. Видимо, почуяв запах крови, они впиваются в вашу рану и начинают сосать. В ужасе вы бежите прочь, спотыкаетесь и обнаруживаете Каймана, человека с вашего корабля. Вот только... Помните, вначале я рассказывал про выжившего, который был заперт в своей капсуле и который вступил в контакт с инопланетной пандой? Дело в том, что эта панда умеет гипнотизировать и подчинять своей воле. Остатки разума и сознания у жертвы остаются, и Кайман даже вступает с вами в какой-то осмысленный диалог. Но потом его разум берет под свой контроль панда, и все заканчивается весьма плачевно. Вот на что похоже выживание на чужой планете. Это даже хуже, чем оказаться в эмиграции в Казахстане. Там тоже куча стрессов, я натурально посидел, пока пытался там обосноваться. Но эта планета... Это чересчур. Вам действительно повезло, если вы умерли быстро и безболезненно, когда ваша капсула входила в атмосферу этой планеты и взорвалась. Не знаю, как вам, но мне бы точно не хотелось оказаться на месте Каймана, который помнит все, что он совершал, и который готов настолько уйти от этой реальности, что буквально просит эту панду погрузить его в постоянную иллюзию и гипноз, в котором он на космическом корабле рядом со своей женой. Что панда и делает. Она помещает его внутрь себя, и ее организм перестраивается, подводя трубку с питательными веществами прямо к желудку Каймана. И тот погружается в вечный приятный сон. И казалось бы, что тут может пойти не так? Ты в приятном мире, полностью отключен от реальности, но панда находит тело твоей жены в реальности. И что-то пробуждается внутри тебя. Твои галлюцинации начинают искажаться. Ты просыпаешься на разрушенном космическом корабле. Твоя жена рядом, она гладит тебя по лицу и целует твою макушку. И ты начинаешь осознавать, что попал в какой-то бэд-трип. Что это значит? Зачем ты меня разбудила? В твоих галлюцинациях жена говорит тебе, что ты слишком эгоистичен, чтобы полюбить кого-то еще. И она показывает тебе воспоминания о том, как ты покидал корабль, как ты без зазрения совести забежал в спасательную капсулу, забив и на жену, и на других людей, которых мог бы спасти. Ведь это именно из-за тебя космический корабль подвергся опасности и в итоге разрушился. Ночью, когда все ушли спать, ты тайком поменял курс корабля, чтобы побыстрее прилететь к назначенной точке. Потому что ты боялся потерять свою работу из-за задержки корабля, боялся не угодить своей жене, и вообще до всего этого ты вместе со своей женой жил в тихом, мирном городе. У твоей жены была прекрасная работа, а ты получил должность на космическом грузовом корабле и затащил туда свою жену. Понимаете, да, степень эгоизма? Зачем ты мне это показываешь? Но безжалостная галлюцинация продолжает напирать. Потому что это твоя память, Кайман, говорит она. Нельзя прятаться от нее вечно. «Но я ценил тебя и всегда ставил твою жизнь превыше моей», — возражает Кайман. «Твой разум отравлен. Ты забыл, что значит быть тобой», — продолжает галлюцинация. «Я совершил ошибку», — отвечает ей Кайман, на что галлюцинация говорит. «Нет, такова твоя натура, такова твоя суть. Пора прекратить прятаться и принять реальность». Кайман смотрит на свои руки, которые увязли в каких-то наростах и органах инопланетной панды. Видимо, он вспоминает, что находится в каком-то слиянии с ней, и кричит о том, чтобы эта панда его отпустила. И вот этот момент я сначала не понял. Я подумал, а зачем действительно панда показывает ему такие галлюцинации? Зачем пробуждает его и пытается вернуть к реальности? Ведь до всего этого
Панда показывала Кайману образы его жены и через них заставляла его добывать пропитание для себя. Если он приносил ей других существ, то жена в его галлюцинациях его хвалила. Если ему не везло и он возвращался ни с чем, жена от него отворачивалась и охладевала к нему. А тут для чего пробуждать Каймана, когда он в абсолютном слиянии с тобой и полностью под твоим контролем? Но потом я подумал, а что, если эта галлюцинация не от панды? Что, если это остатки человеческого разума проснулись в нем и попытались вернуть его в реальность? Вот только вся ирония в том, что Кайман приходит в себя в момент, когда и панду, и его внутри панды уничтожает робот. Ну, не совсем уничтожает, а как бы смахивает все изменения, что с пандой произошли за время ее симбиоза с Кайманом, они оба выживают в итоге. Но погодите, а что с роботом? Он во что превратился вообще? Вы помните этого немного странного Левая, который сочинял песни и напевал их? Со временем его внутренности настолько заросли грибами, что он не только начал чувствовать прикосновение к себе. Так ты правда чувствуешь это, а? Да. И обретать сознание. Правда, в юмор ему все еще было трудновато. Надеюсь, ты взяла удобную обувь, Левай. Нет, у меня нет обуви. Идем. Может, найдем какую-нибудь по дороге? Но по дороге они нашли лишь эту инопланетную панду, которая растерзала робота в клочья. Помимо гипноза, она еще и телекинезом обладает. Остатки робота упали в реку, а после грибы и местные животные собрали это все воедино, породив новую форму жизни. Представьте себе симбиоз этой планеты и самых продвинутых людских технологий. Эта новая форма жизни не похожа ни на что. Ни на людей, ни на местных обитателей. Это что-то кардинально новое. И у этого нового появилось собственное сознание. Левай изучал планету, выращивал всякие растения и фрукты и просто жил свою жизнь. Чем ты тут занимаешься? Адаптируюсь. И мне кажется, это чуть ли не единственная положительная история во всем сериале. Робот, который обрел сознание, получил свободу и теперь может просто познавать окружающий мир и изучать его. Это ли не сказка? Но, к слову сказать, некоторые выжившие люди тоже неплохо кончили. Те, кому все-таки удалось дойти до космического корабля, основали там собственную колонию, развели всякие растения и потихоньку начали заполнять книги с инструкциями и иллюстрациями о том, как на этой планете жить. Вот когда ты думаешь, что что-то идет не так, что-то действительно может идти не так. Может, это чувство не обманчиво, и действительно что-то идет не так. И тебе приходится прикладывать усилия, бороться с внешним миром или с миром внутренним. От чего-то приходится отказываться, иногда жалеть об утрате близкого друга. Но в итоге вставать и идти дальше. И проходить через все эти преграды и испытания, становясь лучшей версией себя. Или становясь собой. И еще больше становиться самим собой. Кстати, до мультсериала «Царство падальщиков» была короткометражка «Падальщики», которая длится 7 минут, и на которую я выпустил 20-минутный разбор, который можно посмотреть здесь. А если вам интересны самые безумные теории о сериале «Царство падальщиков», то они выйдут здесь через недельку, я думаю. Так что подпишитесь на канал, чтобы не пропустить.